Друзья, сегодня попробуем изготовить мощное устройство из использованной электронки, а именно электрошокер. Для этого подбираем подходящую по размеру дуделку, остальные убираем в сторону. Присаживайтесь поудобнее, будет интересно. Поехали. Прежде всего приступим к разборке. Извлекаем содержимое вейпа. Из всего этого нам понадобится корпус, заглушки и аккумулятор. Они идеально подходят для будущей самоделки. Для зарядки аккумулятора возьмем вот такую плату TP4056, так как штатная нам не подходит. У меня была мысль оставить пластиковое крепление для платы зарядки, но тогда не влезает основная начинка, поэтому избавляемся и от нее. Как видим, если припаять провода к аккумулятору и поднести друг к другу, то ничего не произойдет. Максимум пробежит еле заметная искра и пойдет дымок. Такой расклад нас не устраивает. Чтобы появилась мощная яркая искра и пробежал разряд, нужен как минимум повышающий трансформатор вот такого формата. Мы же хотим как можно проще и быстрее, поэтому пойдем другим путем. На AliExpress продается повышающий модуль с впечатляющими характеристиками. Если верить продавцу, то он способен выдать нереальные 400 тысяч вольт, имея на входе от 3 до 6 вольт. Вот его краткие характеристики. Заказал я данный модуль, и вот наконец он у меня в руках. Обошелся он мне в районе 200 рублей с учетом доставки. Ссылку на проверенный модуль со скидкой оставлю в описании. Модуль называется LG105. В длину он 64 мм, диаметр соответственно 25. Он идеально встает в корпус зеленой электронки, хотя для остальных компонентов место остается впритык. Наша задача соединить все элементы вместе и как-то запихнуть в корпус, чем мы сейчас и займемся. Аккумулятор возьмем от другого вейпа, так как комплектный имеет маленькую емкость. Этот же идеально встает в углубление внутри повышающего модуля. Теперь наша конструкция должна поместиться в корпус. Кнопка без фиксации, которая валялась дома, не помещается в этот корпус. А другой у меня не было. Поэтому остается только вот такой переключатель. Он компактный, но чтобы запихнуть его, придется подогнуть контакты. Я хотел воткнуть и комплектный аккум для большей емкости в пространство между модулем и корпусом, но он немного не влезает, поэтому ограничимся только одним источником питания. Кнопка идеально просится в верхнюю часть корпуса. Вот, кстати, ее размеры. 8 на 14 мм. Рекомендую использовать на большую мощность. Вот ее характеристики, кому надо. Берем сверло на 6 и дырявим корпус. Далее треугольным надфилем доводим отверстие до нужных размеров и форм. Подгибаем контакты и проверяем. Кнопка четко встает на свое законное место, но модуль все равно смещает ее немного вверх. Подготавливаем место для электродов, отпилив ненужную часть. Она нам не понадобится. В качестве электродов будут винты 17 на 2 мм. Берем сверло двоечку и делаем отверстие на расстоянии примерно 12 мм друг от друга. Теперь нужно зачистить выходные провода на повышающем модуле. Якори не смогли осилить их изоляцию, поэтому зачищаю по старинке канцелярским ножом. Добиваемся хорошего контакта проводков с винтами, делая несколько витков вокруг последнего. Можно оставить и так, но я решил дополнительно пропаять, чтобы не было пробоя.
Очищаю место пайки изопропанолом по привычке, здесь эта процедура не принципиальна. Вставляем наши винтики в подготовленные отверстия и фиксируем гайками. Лишние провода располагаем по разные стороны от модуля и фиксируем изолентой. Синей, к сожалению, не было, поэтому пришлось воспользоваться черной. Прошу прощения. Аккумулятор на 4,63 Вт. Путем нехитрых вычислений определим, что он на 1200 мАч. Этого должно хватить для нормальной работы. На кнопку сажаем плюсовой контакт, припаяв красный входной провод модуля к одному из выводов переключателя. Второй вывод пойдет на плюс модуля зарядки TP4056. Наносим на нижнюю часть кнопки термосопли и вставляем на свое место. Зазор между корпусом также заливаем термоклеем, чтобы выглядело более эстетично и не было люфта. Соединяем плату контроля заряда и разряда с аккумулятором, модулем и кнопкой. Набросал наглядный вид схемы устройства, если захотите повторить его. Так выглядит устройство до установки его в корпус. Не забываем изолировать контакты. В заглушку обильно заливаем термоклей, чтобы плата контроля заряда надежно сидела на своем месте. Даем клею как следует застыть. Запихиваем все внутрь. Плату пришлось расположить под углом, иначе она бы уперлась в аккумулятор. Крышка вставляется с большим усилием. Настолько плотно расположены компоненты внутри корпуса. Ну вот, кажется, готово. Вот так выглядит изделие в собранном виде. Пришло время немного подзарядить перед испытаниями. Красный индикатор зарядки хорошо виден. Ну что, светодиод горит синим цветом, значит устройство полностью заряжено и готово к испытаниям. Как видите, разъем Type-C расположен под небольшим углом, но это никак не затрудняет процесс зарядки. Мне не терпится проверить его в деле. Испытывать действие шокера на животных, и тем более людях, мы не будем. А вот посмотреть реакцию на звук и искру очень даже интересно. Звук у него действительно очень громкий и страшный. Иди сюда. А вот и злые уличные собаки, от которых и предназначен в первую очередь этот шокер. Хотя, может, они и вовсе бы не заметили меня, не включи я эту пугалку. А как вы считаете? Теперь проверка на лампочке. К сожалению, мощные лампы накаливания не оказалось под рукой, поэтому проверяю на 3-вольтовой. Теперь спичка. Как бы я ни старался ее поджечь, ничего не вышло. А вот на листке бумаги разряд оставляет заметные следы. Ну что же, видео подходит к концу. Если вам понравился проект, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Если нет, ставьте дизлайк. Спасибо за просмотр.